больше разных игр так мы играем 15 игр по две игры а так мы играем с одними и теми же четыре круга больше городов задействовано все-таки у нас как бы есть в стране еще стадионы команды которые готовы войти и которые готовы играть в премьер-лиги для меня было странно честно говоря ну им там виднее они каждый день там над этим наверное думали У Нас повинно бути 16 команд, так да, кажуть, що багато клубів не готові, але зрозуміти правильно, коли Радянський Союз розпався і создався чемпіонат України, теж багато клубів були не готові. Ну, зробити один такий рік, і нічого страшного, клуби потім підтягнуться, але все рівно вони не будуть готові. І в наступному році не будуть готові, і по наступному, якщо ну, це можна зробити якісь як, таке. Виняток і може і хай один чемпіонат і постраждає за якоюсь якостю, але все рівно ми маємо мати 16 команд. Ну, є по ну, далеко не треба ходити. Польща, Венгрія, все. Ну, там тих команд, ну йолки, я не знаю, ну, чемпіон, чемпіонат Білорусі, ну ті країни в два рази менші, Чемпіонат Молдавії, там скільки теж там вроде, 16 команд. Ну, а в нас 12. Я думаю, що нема сенсу говорити. Звичайно, кожен тренер хоче, щоб було 16 команд, щоб не було двох. Шісток, але якщо дивитися дійсно, з, другого, з іншого боку, що в е, першу чергу більше матчів це Шахтар-Динамо. Більше матчів перші шість, які звертають уваги. І, з однієї сторони, може, воно і правильно, тому що я не знаю, чи готові ті команди з першої ліги приймати участь в прем'єр-лізі протягом довгого часу. Чи це тільки так на рік, на два, а на наступного року вже не будуть. Возможности, как команда будет выходить в дальнейшем, ставить задания выхода в, в Премьер-лигу. Я думаю, что там люди знают лучше. Я как тренер, я, конечно, хотел бы видеть 16 команд. Я согласен с мнением всех тренеров Премьер-лиги, за исключением, может, одного или двух максимум, из 12, которые высказывали свою точку зрения, то они все говорили о 16. Это тренеры говорят, а принимают решение за них руководители. Ну, думаю, это ненормально. Хотя я думаю, что не то, что думаю. Мне так кажется, что может некоторые тренеры не вникают в ситуацию ну, профессионально. Почему 16, почему 12? Но если так все это проанализировать, то можно найти плюсы в том, что будет 16, а 12 аргументы говорят. У нас и 12 не для меня это не аргумент. Ну, пускай будет 16, не имеют они каких-то э, материальных таких благ, каких-то инфраструктуру, ну, снизить требования у комитета по аттестации и заявить. Ведь не одна команда первой лиги, которая входит в последнее, последнее время в, в премьер-лигу, если они оставляют тех же тренеров при условии, и футбол, футболистов, они смотрятся очень уверенно, и десна этому подтверждение. А арсенал, который пришел, сразу поменял, вот результаты издалеку ходить не надо. Правильно говорят, как бы, все зависит от того, Примеры ну, например, Англия, Италия, Испания, это все сейчас, как, как называют модно, говорить, продукт, да, надо продукт продавать. Но нет у нас возможности сделать такой продукт на 16 команд, как по мне. Потому что ну, интересные матчи «Шахтер», «Динамо», «Заря», Полтава еще, может быть, Александрия на данный момент. Да. Потом уже следующие матчи бывают, откровенно сказать, такие проходные, или же для зрителя не особо интересные. Хотя, ну, я считаю, что сразу надо быть готовым, чтобы что-то менять. Как мне казалось тогда, может быть, не сильно готовы были переходить. Но сейчас уже более-менее что-то устоялось. Надо подготовиться тогда действительно, чтобы не получилось так, что чемпионат начинать, а потом возникают проблемы, как сохранить чемпионат в количестве на его, поэтому ну, я считаю, что пока еще, наверное, лучше так оставить. Был опрос еще несколько лет назад, и я был однозначно за 16 команд, а более того я за то, чтобы расширять и мотивировал свое свое мнение тем, что ориентироваться нужно на количество школ, детско-спортивных школ футбольных, на количество людей. Потому что такие страны, как наша, должны иметь 18-20 команд. И один из аргументов тех людей, которые сейчас сократили лигу, то, что у нас финансовый кризис. Но я в футболе уже 40 лет. Были времена, которые футболисты получали в среднем там, в десятки раз меньше, чем сейчас. Я не хочу там, называть цифры, но в 90-х годах зарплата была Киевской Динамо на уровне 2000 долларов. И никто не думал сокращать команду. И проблема была с формой, с мячами, никто не сокращал команду. Поэтому я думаю, что вот это решение было очень неправильным. И мне вообще видится в нашем футболе, что все решения принимаются коллегиально, никто, мы не знаем, кто инициатор этих идей, потому что эти идеи потом оказываются неправильными, и ответственных за принятие этого, этих решений не не существует. Поэтому я так и не понял с интервью руководства ФФУ, какая основная проблема в том, что мы не расширили. Но то, что я знаю с кулуарных разговоров, что основная проблема – это телевизионное время, что некоторым каналам футбольным выгоднее показывать английский чемпионат, чем в украинский. Потому что если будет 18 или 16, тогда больше будет футбольных игр. Поэтому, если это так, то я думаю, что это неправильное решение. Мне кажется, что для нашей страны оптимально 16 команд. Я, наверное, скажу так, как и многие, я это и раньше говорил, я вообще за 16 команд. Я считаю, что у нас большая страна и э, я, за, я за такой формат. Другое дело, что опять-таки, надо действительно проанализировать, смогут ли команды в таком количестве, то есть создать наш чемпионат конкурентным и э, Задача ведь, чтобы э, эти, эти клубы были финансово обеспечены, это в первую очередь для того, чтобы наш формат имел хорошую картинку, чтобы были действительно стадионы, которые соответствуют всем требованиям. Вот. Э, здесь надо, наверное, промониторить ситуацию, которая находится в клубах. И если эти клубы соответствуют, я считаю, что формат с 16 командами более интересен. Но... Я так понимаю, что этой ситуацией занимались, ее мониторили, и, наверное, инфраструктура не дотягивает или что-то, поэтому решили пока что остановиться на формате 12 команд.